Начнем пока служение с молитвы и молчания. Давайте исповедуем апостольский символ веры. Верю в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верю в Сына один народ Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом, нерожденного и Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, поднесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. 아멘. 오늘 우리에게 주시는 말씀은 빌립보서 2장 19절부터 30절까지의 말씀입니다. А сегодняшнее Божье Слово к филиппийцам, 2 глава, с 19 по 30. Давайте прочитаем same message. 내가 디모데를 속히 너희에게 보내기를 주 안에서 바람은 너희의 사정을 알므로 안위를 받으려 함이니 이는 뜻을 같이하여 너희 사정을 진실히 생각할 자가 이같이 그것밖에 내게 없음이라. 그들이 다 자기 일을 구하고 그리스도 예수 일을 구하지 아니하되 디모데의 연단을 너희가 안 하니 자식이 아버지의 감같이 나와 함께 복음을 위하여 수고하였느니라. 그러므로 내가 내 일이 어떻게 될지를 보아서 곧 이 사람을 보내기를 바라고 나도 속히 가게 될 것을 주 안에서 확신하노라. 그러나 에바브라디도를 너희에게 보내는 것이 필요한 줄로 생각하노니 그는 나의 형제요 함께 수고하고 함께 군사된 자요 너희 사절은 내가 쓸 것을 돕는 자라. 그가 너희 무리를 간절히 사모하고 자기의 병든 것을 너희가 들은 줄 알고 심히 의심하니라. 그가 병들어 죽게 되었으나 하나님이 그를 긍휼히 여기셨고 뿐 아니라 또 나를 긍휼히 여기사 내 근심의 근심을 면하게 하셨느니라. 그러므로 내가 더욱 급히 그를 보낸 것은 너희로 그를 다시 보고 기뻐하게 하며 내 근심도 덜게 함이라. 이러므로 너희가 주 안에서 모든 기쁨으로 그를 영접하고 또 이와 같은 자들을 존귀 여기라. 그가 그리스도 일을 위하여 죽기 이르러도 자기 목숨을 돌보지 아니한 것은 나를 섬기는 너희 일에 부족함을 채우려 함이니라. 아멘. 예, 또 이 시간 온라인이지만 온라인으로 또 예배하는 여러분 모두를 주님의 이름으로 축복합니다. И сегодняшняя наша служба онлайн, несмотря на это, я всех именем Господним приветствую и благословляю. 예, 조금 후에 광고를 하겠지만 온라인 예배는 오늘까지 드리고 다음 주부터는 정상적으로 여기 모여서 예배를 드리도록 하겠습니다. И попозже я, конечно, объявлю, но сегодняшнее наше богослужение будет последнее онлайн, в следующее воскресенье. Мы снова возвращаемся для того, чтобы проводить богослужение здесь, в церкви. 예, 그 우가스가 그렇게 드릴 수 있도록 우가스가 이렇게 바뀌었습니다. И вышел новый указ, который позволяет нам теперь собираться в церкви. 예, 여러분 사람의 됨됨이 그러니까 그 사람이 어떤 사람인지는 위기의 상황 때에 알 수 있습니다. И вот натуру человека, либо какой человек можно узнать именно во время кризиса. 평안하고 형통할 때에는 모두 다가 인격자가 될 수 있습니다. И вот когда все спокойно, все хорошо осуществляется, тогда вот человек он положительный, либо достойный. 그때는 친절하고 온유하고 헌신적인 사람이 됩니다. И вот тогда человек он очень такой добрый, покладистый, нежный, преданный. 그렇지만 위기 때에 인격적인 사람이 되기는 굉장히 어렵습니다. Но вот в кризисе быть таким достойным, либо положительным очень тяжело. 대부분 거칠어지고 또 특별히 아주 이기적인 그런 사람이 되기가 쉽습니다. И в основном в такой кризисной ситуации человек какой становится грубым, а порой эгоистичным. 자기의 안전, 자기의 이익을 챙기기에 급급한 사람이 된다는 것입니다. И поэтому человек, он поглощен, чтобы чувствовать, что он находится в безопасности или для себя какую-то выгоду иметь. То есть он целенаправлен только на это. 그래서 위기의 순간에도 변하지 않는 사람,
그런 사람이 진정한 인격자다라고 말할 수 있습니다. И поэтому вот человек, который сохраняет, да, именно свой позитивный настрой и остается достойным, вот такой вот человек именно хороший, даже несмотря на все трудности. 교회 역시 마찬가지죠. И то же самое происходит в церкви. 평온한 때에는 누구나 온전한 하나님의 사람처럼 보일 수 있습니다. И вот когда все хорошо, все спокойно, тогда вот человек, он ведет, он является, да, хорошим, полноценным Божьим человеком. 하나님 나라를 위해서 헌신하고 이웃을 사랑하는 사람인 것처럼 행할 수 있습니다. И вот человек, он, да, очень предан, да, он служит Господу, и также он показывает любовь к ближним. 그렇지만 위기가 교회에 올 때에 여전히 교회를 위해서, 여전히 하나님 나라를 위해서 자기 손해를 감내하는 성도들은 많지 않습니다. Но когда вот приходит кризис в церкви, то очень тяжело найти верующих, которые бы шли в ущерб себе ради церкви, ради Царства Божьего. 교회보다는 자기 자신의 안전과 자기 자신의 이익을 챙기기에 급급하게 되는 것입니다. И такие люди больше, конечно, заботятся о своей безопасности и действуют в своих интересах. 그래서 어떤 교회가 진정으로 건강하고 어떤 교회가 진정으로 능력이 있는가, 이것은 바로 평안할 때가 아니라 위기의 때에 드러나는 И 것입니다. поэтому вот настоящую здоровую, да, и сильную церковь можно увидеть не когда вот у нее все хорошо, а именно когда приходит кризис, во время кризиса. 예, 위기의 때에 자기 자신보다는 손해를 감내하고 교회를 우선적으로 염려하는, 그래서 그렇게 교회를 돌보는 성도들이 많은, 그것을 통해서 그 교회가 건강한 교회인가 능력 있는 교회인가 결정이 되는 것입니다. И это определяется, да, насколько здоровая, да, или насколько полноценная церковь, в зависимости от святых, да, от верующих, которые заботятся о церкви и заботятся больше, наверное, о церкви, чем о себе. 지금 전 세계적으로 코로나 4차 유행이 진행되고 있습니다. И сейчас весь мир страдает от 4-й волны коронавируса. 백신이 많이 보급되고 있지만 확진자는 줄지 않고 있고 오히려 더욱더 늘어가고 있습니다. И сейчас много, да, вакцин в мире появилось, но несмотря на это, да, число заболевших увеличивается. 예, 코로나는 물론 우리의 건강을 위협을 합니다. Конечно же, да, ковид, он угрожает здоровью людей. 실제로 코로나 때문에 건강을 잃고 심지어 목숨을 잃은 그런 사람들이 많고 우리 주위에서 그런 사람을 보고 있습니다. И, конечно же, да, много людей, которые вот потеряли здоровье или даже, да, ушли из жизни из-за коронавируса. И среди нас мы видим такое. 동시에 코로나는 우리의 영적인 건강도 흔들고 있다는 것입니다. Но и коронавирус ослабляет и наше духовное здоровье. 코로나로 인해서 많은 교회들이 신음하고 있습니다. И сейчас из-за коронавируса многие церкви находятся в тяжелом положении, или, можно сказать, стонут. 많은 성도들이 믿음을 잃었고 많은 성도들이 교회를 떠나고 있습니다. И многие верующие потеряли веру, и многие верующие ушли из церкви. 코로나가 끝난 뒤에 성도들이 다시 돌아올 것인가? 아마도 온전히 돌아오기는 힘들 것이다 생각합니다. И, конечно же, да, думаю, что вот вернутся ли, даже когда все это закончится, вернутся ли они обратно, тяжело об этом сказать. 돌아온다 할지라도 믿음에 대한 많은 후유증들이 생겨날 Но 것입니다. даже если и вернутся, то, наверное, будет как бы последствия от этого. 그래서 코로나는 의도하지는 않았지만 교회의 건강함과 우리의 믿음을 테스트하고 있다라고 말할 수 И 있습니다. поэтому можно сказать, что вот коронавирус, да, либо ковид, да, непреднамеренно проверяет, насколько здорова церковь и насколько у нас крепка наша вера. 이렇게 어려운 때에 우리는 어떠한 성도가 되어야 И 하겠습니까? вот такое трудное, тяжелое положение, какими мы должны быть верующими? 오늘 본문을 통해서 우리가 교훈받기를 원합니다. И через сегодняшний текст, через сегодняшнее Писание мы хотим извлечь урок. 우리는 본문을 통해서 빌립보 교회가 위기 가운데 있다는 것을 알 수 있습니다. И в сегодняшнем тексте мы видим, что Филиппийская церковь находилась в кризисе. 오늘 본문을 보면 세 사람이 등장을 하고 있습니다. И сегодня в тексте говорится о 3 людях. 19절에 디모데, 25절에 에바브라디도, 그리고 바울이 등장하고 В 있습니다. 19 стихе, да, мы видим, говорится о Тимофее, в 25 о Епафродите и также о Павле. 왜 위기인지 빌립보 교회가 처한 상황을 통해서 우리는 이해할 수 있습니다. И мы можем понять, и нам нужно понять, почему кризис происходит из-за ситуации в церкви. 빌립보 교회는 바울이 감옥에 갇혀 있다는 소식을 들었습니다. И Филиппийская церковь услышала весть о том, что Павел находился в темнице. 그래서 빌립보 교회는
바울의 상황을 알아보고 그 바울을 돕기 위해서 에바브로디도를 보내기로 결정을 했습니다. И тогда верующие Филиппийской церкви решили для того, чтобы помочь Павлу отправить Епафродита. 그런데 그렇게 그러는 동안에 이 빌립보 교회 안에는 지난번에 우리가 살펴보았던 것처럼 자기를 높이려고 했던 그런 사람들 때문에 혼란을 겪었습니다. Но, как и в прошлый раз мы с вами рассматривали, из-за верующих в церкви, которые хотели возвысить себя, из-за них был хаос в церкви. 더욱 문제는 27절을 보면 알겠지만 바울을 위해서 갔던 그 에바브로디도가 아주 심한 병에 걸렸습니다. И также, проблема, хотели отправить Епафродита, но в 27 стихе мы видим, что он был сильно болен и был при смерти. 그래서 한마디로 교회의 그 강력한 지도자가 부재한 상태이고 나아가서 그 사람이 죽을 병에 걸린 상태, 그리고 교회는 내부적으로 분열되어 있는 상태, 그래서 엄청난 위기 가운데 있다라고 말할 수 있는 것입니다. Поэтому мы можем видеть, не было не только руководителя крепкого, сильного, но также этот руководитель был в болезни, он почти был при смерти, и церковь в состоянии раскола и находилась в кризисе. 바울은 이런 상황을 정리하기를 원했습니다. И Павел хотел именно разобраться в этой ситуации. 그 방법은 디모데와 에바브라디도를 다시 빌립보 교회로 돌려보내는 것이었습니다. И поэтому, смог разобраться только если отправит он Тимофея и Епафродита обратно в Филиппийскую церковь. 그래서 19절의 말씀처럼 바울은 빌립보 교회의 상황을 알고 그래서 위로를 얻기를 원한 것입니다. И поэтому в 19 стихе мы видим, что Павел хотел узнать положение Филиппийской церкви и утешить. 근데 여러분, 왜 바울은 그 위기의 순간에 디모데와 에바브로디도를 보내기로 결정을 했을까요? Тогда почему же именно в такой тяжелой, кризисной ситуации именно Павел пожелал обратно отправить Тимофея и Епафродита? 그들은 어떤 성도, 어떤 사람이었겠습니까? Какие они были верующие, или какие они были люди? 자, 먼저 디모데를 보기를 원합니다. В первую очередь, давайте рассмотрим Тимофея. 19절에서 바울은 디모데를 속히 보내기를 원한다라고 말합니다. И в 19 стихе мы видим, Павел захотел быстрее отправить Тимофея. 20절에 보면 그 이유가 등장을 하고 И 있습니다. в 20 стихе мы видим причину, почему. 자, 20절 함께 Давайте 읽어볼까요? прочитаем вместе 20 стих. 이는 뜻을 같이 하여 너희 사정을 진실히 생각할 자가 이 밖에 내게 없습니다. 여기 뜻을 같이 한다, 이 말은 정확히는 같은 마음에 이런 뜻입니다. Вот здесь в русском языке написано, равноусердно, то есть одно сердце. 여러분 빌립보서 1장 27절에 보면 한 마음으로 이런 말이 있지 И 않습니까? Филиппийцам в 1 главе 27 стихе написано, в одном духе находиться. 예, 그 의미와 똑같은 말입니다. То есть смысл один и тот же. 그러니까 디모데는 바울과 똑같은 마음을 가지고 빌립보 교회를 염려하는 사람이었습니다. То есть Тимофей с таким же сердцем, как и Павел, переживал за Филиппийскую церковь. 그래서 디모데는 사실 다른 사람들과 다른 사람이었던 И 거예요. поэтому Тимофей, он отличался от других людей, не похож был на них. 다른 사람들은 21절의 말씀처럼 다 자기의 일을 구했습니다. И все остальные люди, в 21 стихе написано, что искали лишь своего. 그러니까 그들은 세상 일을 추구하고 대신에 하나님 나라와 하나님의 의를 구하는 사람이 아니었다는 겁니다. То есть эти люди искали больше мирского, и они не искали Царствия Божия и правды Его. 그러니까 그들은 세상적인 목표를 위해서 살았고 우리가 나눴던 것처럼 그것을 위해서 자기 인생의 핸들을 꼭 붙잡고 있었던 그런 사람들이었습니다. То есть это люди, в их жизни, цель была лишь только мирская, и поэтому, как мы с вами и говорили, руль своей жизни они держали в своих руках. 그래서 그렇기 때문에 그들은 교회의 위기의 순간에도 교회의 유익보다는 자기의 유익을 생각했고 교회를 위해서는 절대로 손해를 보지 않는 그런 사람들이었습니다. Поэтому, эти люди в решающие моменты стремились именно к собственному благу, а не к благу церкви. 그런데 디모데는 오로지 복음을 위해서 살았습니다. Но Тимофей жил ради Евангелия. 교회를 진정으로 사랑하는 Он 사람이었습니다. по-настоящему любил церковь. 22절 말씀을 보면 디모데는 마치 자식이 아버지에게 함같이 바울을 대했다라고 말하고 И в 있습니다. 22 стихе мы видим, написано, что Тимофей, как сын отцу, служил Павлу. 실제로 고린도전서 4장 17절 말씀을 보면 그 디모데는
바울의 믿음의 아들이었습니다. И если посмотреть 1 Коринфянам 4 главе 17 стихе, то Тимофей являлся сыном веры Павла. 그가 어떤 모습으로 바울을 И 섬겼을까요? каким же образом, да, он служил? 이 12절 말씀에 보면 수고했다라고 말하고 있습니다. И если посмотреть в 22 стихе написано, да, он служил ему. 그런데 이 말은 헬라어로 정확히 보게 되면 종 노릇을 한다 이런 뜻입니다. И если переводить именно с греческого, то означает как прислушиваться или как рабство. 예, 디모데는 믿음의 아버지 바울을 섬기되 종이 주인을 섬긴 것처럼 최선을 다해 바울을 섬긴 겁니다. И то есть Тимофей, он служил отцу веры Павлу, и он служил как раб служит господину своему. 물론 디모데는 믿음의 아들이었고 바울의 제자였고 또 바울로부터 부름을 받았기 때문에 열심히 바울을 섬겼다라고 말할 수 И, 있습니다. конечно же, можем сказать, да, почему он так служил усердно. Потому что он как раз был сыном веры, потом был апостолом Павла, и также он получил призвание, призыв от Павла. 근데 더 중요한 것은 나와 함께 복음을 위해라고 하는 이 표현입니다. Но самое важное, да, здесь дальше написано, еще более важно служил о благовествовании. 그러니까 디모데가 바울을 섬긴 것은 단지 인간적인 섬김이 아니라 복음 사역을 위한 섬김이었다라는 것입니다. Поэтому его служение было не такое обычное, да, когда вот служишь людям, а именно служение благовествования. 만약에 이 디모데의 이 섬김이 단지 인간적인 섬김이었다고 한다면 그 섬김은 언제든지 변할 수가 있습니다. И, конечно же, если бы Тимофей служил, да, именно только из-за человеческих чувств, то вот такое вот служение рано или поздно закончилось. 그렇지만 디모데는 복음이라고 하는 이 더 큰 목표, 이 목표를 바울과 함께 품고 있었기 때문에 디모데의 섬김은 변하지 않는 섬김이었다라는 Но 것입니다. для него самая большая цель это было Евангелие, поэтому он служил, и его служение неизменным было. 따라서 이걸 보면 디모데는 바울에게도 인정을 받았지만 모든 성도들, 특별히 빌립보 교회 성도들에게도 인정받는 일꾼이었습니다. Поэтому, да, Тимофей был признан не только Павлом, но также и верующие филиппийской церкви признавали его. 그러니 바울 사도는 위기 속에 있는 그 빌립보 교회를 위해서 그리고 그 빌립보 교회에 그 문제를 바르게 진단하고 바울에게 알릴 수 있도록 하기 위해서 디모데를 보냈다라는 И 것입니다. поэтому, да, Павел, он отправляет Тимофея для того, чтобы именно смог он помочь именно церкви, которая находилась в кризисе, и чтобы Павел смог понять, в каком состоянии находится сейчас церковь, поэтому он отправляет Тимофея к ним. 두 번째는 에바브로디도를 볼 수 있습니다. А во-вторых, давайте рассмотрим Епафродита. 바울은 디모데를 보내기를 계획했지만 그것에 앞서서 에바브로디도를 보내기로 결정을 합니다. И, конечно же, Павел хотел отправить, он и запланировал отправить Тимофея, но решил сначала отправить Епафродита. 자, 25절 말씀 읽어볼까요? Давайте 25 стих вместе прочитаем. 그러나 에바브로디도를 너에게 보내는 것이 필요한 줄로 생각하노니 그는 나의 형제요 함께 수고하고 함께 구사된 자요 너희 사조로 내가 쓸 것을 돕는 자니라. 그래서 이 25절 말씀을 보면 에바브라디도 그 사람이 바울에게 어떤 사람이었는가를 잘 알 수 있습니다. И в 25 стихе мы можем узнать, каким именно этот человек был для Павла. 나의 형제, 함께 수고하는 자, 함께 군사된 자라고 말을 И 합니다. она говорит, да, мой брат, сотрудник и сподвижник. 그러니까 복음을 위해서 마치 형제처럼 함께 수고하고 함께 군사처럼 사역했던 사람이다라는 것입니다. То есть это как мой брат, который, да, служит ради Евангелия, и также как сподвижник для того, чтобы служить, да, другим людям. 그러니 바울이 갇혔다 이 소식을 듣고서 기꺼이 로마에까지 갔던 것이죠. Но когда он слышал, что Павел находился в узах, да, то он был готов был отправиться в Рим. 또 에바브라디도를 너희의 사자라고 말하고 있습니다. Но и дальше говорит, да, что он посланник. 예. 즉 빌립보 교회가 믿고 바울에게 보낸 사람이라는 것이죠. То есть, получается, филиппийская церковь верит и отправляет Павлу. 또 내가 쓸 것을 돕는 자다라고 И 말합니다. также он говорит, да, он помощник, который помогал ему писать. 그러니까 바울이 힘든 감옥 생활을 견딜 수 있었던 것은 그 바울의 옆에서 모든 필요를 채워준
이 에바브로디도 때문이었다는 것을 알 수 있습니다. Мы можем увидеть, да, Павел, он смог справиться со всеми трудностями, когда находился в вузах, благодаря именно этому человеку, который был рядом с ним. 이렇게 에바브로디도를 길게 소개를 했던 것은 그만큼 바울에게 이 사람이 소중한 사람이다라는 뜻이죠. И вот Павел подробно говорит об этом человеке, и это означает, что именно этот человек был очень дорог для Павла. 여러분 사실 사역을 하는 동안에 이런 사람을 만나는 것은 행복입니다. И на самом деле, да, это счастье встречать именно таких людей в служении. 함께 동일한 목표를 향해서 모든 것을 희생할 수 있는 사람을 만나는 것은 목회자에게도 복이고 또 그 교회에도 복입니다. Для церкви, да, это благословение, и для пастора благословение иметь таких людей, которые могли пожертвовать всем ради одной цели. 또 26절에는 그의 마음이 얼마나 아름다운가 이게 나와 있습니다. И в 26 стихе мы видим, какое красивое было, да, сердце именно Епафродита. 자, 26절을 한번 읽어볼까요? Давайте прочитаем вместе 26 стих. 그가 너희 무리를 간절히 사모하고 자기가 병든 것을 너희가 들은 줄을 알고 심히 근심하니라. 여러분 일반적으로 사람은 관심을 받기를 원합니다. И в общем, да, люди, наоборот, людям нравится, когда другие заботятся или интересуются о них. 그러니 자기가 병들면은 다른 사람들에게 알립니다. И когда человек заболеет, он, конечно же, да, говорит об этом другим. 그렇지만 에바브라디도는 완전히 반대로 생각을 하고 Но 있습니다. мы видим Епафродит, он совершенно по-другому думает. 자기의 병든 것 때문에 빌립보 교회가 염려할 것에 대해서 오히려 염려를 하고 있어요. И этот человек, он наоборот переживает, что Филиппийская церковь будет сопереживать ему из-за того, что они узнают о его болезни. 자기의 병든 것을 생각하기보다는 빌립보 교회 성도들의 마음을 생각하고 교회 유익을 생각하고 있는 것입니다. И вместо того, чтобы думать о себе, о своей болезни, он наоборот, да, думает о верующих, именно Филиппийской церкви, и думает о том, что будет полезно для церкви. 여러분 이것을 보면 에바브라디도가 빌립보 교회를 얼마나 사랑했는지 그 성도들을 얼마나 사랑했는지 알 수 있지 И 않습니까? вот через это мы видим, насколько, да, он любил церковь, и насколько он любил верующих в Филиппийской церкви. 이런 아름다운 마음을 가진 그를 하나님이 내버려 두지 않으셨습니다. Конечно же, Бог не оставил такого человека с таким красивым сердцем. 27절을 보면 하나님이 그를 죽을 병으로부터 고쳐주십니다. И в 27 стихе мы видим, что Бог его исцеляет. 그러니까 그의 병은 살아날 희망이 없는 아주 심한 병이었다는 И 것입니다. у него была очень тяжелая болезнь, да, не было даже надежды на выздоровление. 그렇지만 하나님은 그의 아름다운 그 마음을 아셨고 그리고 그의 병이 바울과 교회의 염려가 된다는 것을 보시고서 기적적으로 고쳐주신 것입니다. Но и Бог, Он видел его сердце, и Он видел, что этот человек будет переживать из-за того, что узнает об этом Павел и верующие Филиппийской церкви, поэтому Он, конечно же, исцеляет Бог его. 그래서 이 바울은 하나님으로부터 이렇게 인정을 받고 있는 에바브라디도를 빌립보 교회를 향해서 보내게 된 것입니다. И поэтому, да, и отправляет именно Епафродита к верующим Филиппийской церкви. 세 번째는 바울이죠. И в-третьих, это Павел. 우리는 바울의 모습도 볼 필요가 있습니다. И мы должны тоже, да, увидеть здесь Павла. 근데 여러분 이 본문의 말씀을 보면서 바울이 자기에 대해서 염려하고 자기에 대해서 걱정하는 것을 여러분 볼 수 있습니까? И вот в сегодняшнем тексте вы можете ли найти заботу Павла о себе? 오로지 바울은 교회를 걱정하고 있습니다. Наоборот, мы видим, что Павел заботится, да, и беспокоится лишь только о церкви. 여러분 디모데를 보냈던 그 이유가 교회의 사정을 알고 교회를 편안케 하기 위해서 디모데를 보냈습니다. И причина, почему он отправляет Тимофея, чтобы узнать обстоятельства, да, какие дела сейчас в церкви, и чтобы утешить. 에바브로디도를 보낸 것도 역시 마찬가지입니다. И то же самое отправляет Епафродита с такой же целью. 그래서 28절 말씀에 보면 그러므로 내가 더욱 급히 그를 보낸 것은 너희로 그를 다시 보고 기뻐하게 하는 것이다 라고 말씀하고 있습니다. И поэтому и здесь в 28 стихе написано: «Посему я скорее послал его, чтобы вы, увидев его снова, возрадовались». 염려하고 있는 그 교회가 다시 기쁨을 되찾을 수 있도록 하기 위해서 에바브로디도를 보냈다는 И он 것입니다. отправляет Епафродита, чтобы церковь, которая, да, находилась в переживаниях, восстановила свою радость. 사실 그 감옥에 있는 바울에게는
디모데가 필요했고 또 자기의 모든 필요를 채우고 있는 에바브로디도가 바울에게 И, 필요했습니다. конечно же, Павлу, который находился именно в именно в темнице, для него нужен был и Тимофей, и Епафродит. 그런데 바울은 자기를 염려하고 자기를 생각하기보다는 오로지 성도와 교회를 생각하고 있는 Но 것입니다. Павел вместо того, чтобы волноваться о себе, он переживает о верующих и о церкви. 근데 여러분, 자, 이 세 사람의 모습을 보았는데 이 세 사람의 공통점이 무엇입니까? Тогда вот мы рассмотрели вот троих. Что общего у них? 자, 30절 말씀 읽어봅시다. Prочитаем, давайте 30 стих. 그가 그리스도의 일을 위하여 죽게 이르러도 자기 목숨을 돌보지 아니한 것은 나를 섬기는 너희 일에 부족함을 채우려 ами니라. 물론 이 말씀은 에바브로디도에 대한 바울의 말입니다. Конечно же, этот стих, да, Павел посвящает, да, адресует Епафродиту. 그렇지만 이 말씀은 사실은 오늘 본문 속에 나오는 세 사람 모두에게 해당되는 말씀입니다. Но на самом деле, да, вот это слово верно для всех троих. 여러분, 그리스도를 위하여서 죽기에 이르러도 자기 목숨을 돌보지 아니하였다라고 하는 이 말씀이 여러분 사실 얼마나 아름다운 И 말씀입니까? вот, да, ибо он за дело Христова был близок к смерти, подвергая опасности жизни. Насколько, да, это прекрасное слово. 마치 1장 20절에 살든지 죽든지 내 몸에서 그리스도가 존귀하게 되려 하나니라는 이 말씀과 똑같은 말씀입니다. И это то же самое, да, слово, которое написано в 1 главе 20 стихе. «Возвеличится Христос в теле моем, в теле моем жизнь ли то или смерть». 여러분, 이 세 사람은 자기의 일을 염려하기보다는 교회와 그리스도를 염려하는 사람들이었습니다. И именно эти трое, они заботились не о себе, но они заботились о церкви и о верующих. 여러분, 사실 여러분 모든 사람들은 염려를 하면서 살아갑니다. И, конечно же, все люди, да, переживают, беспокоятся, обеспокоены. 다만 무엇을 염려하는지 염려의 대상이 다를 뿐입니다. Но лишь разница в том, о чем они переживают или что беспокоит их. 대부분의 사람들은 세상의 것, 즉 자기의 유익, 자기의 미래를 염려하면서 살아갑니다. И в основном, да, люди заботятся о мирском, то есть они живут заботой о вещах, о собственном благе и будущем. 그렇지만 어떤 사람들은 하나님의 나라와 교회를 염려합니다. Но вот кто-то, да, заботится именно о Царстве Божьем и о Церкви. 여러분, 예수님은 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 염려하지 말라. 대신에 그의 나라와 그의 의를 구하라 말씀하셨습니다. И Иисус говорил, да, не заботьтесь, что нам пить, что нам есть или во что одеться, но ищите прежде всего Царствие Божие и правды Его. 여러분, 성경은 모든 염려를 금하고 있는 것은 아닙니다. И, конечно, нам Библия не запрещает переживать. 세상과 오로지 자기의 유익을 위한 염려, 이것 대신에 하나님의 나라와 교회에 대해서 염려할 것을 말씀하고 있습니다. Но говорит лишь только, чтобы мы не о мирском заботились, а мы, наоборот, заботились о Царстве Божьем и о Церкви. 때문에 이 세 사람은 그런 면에서 철저하게 그리스도의 말씀을 따르는 그런 삶을 살았다라고 말할 수 И можно 있습니다. сказать, что именно эти трое, они полностью следовали словам Иисуса. 여러분, 소아시아 지역에 복음이 전해져서 교회가 세워지고 로마에 복음이 전해져서 교회가 세워지는 것은 저절로 된 것이 아니었습니다. И, конечно же, да, Евангелие распространялось в Малой Азии, да, открывались церкви, потом, да, благовестие дошло до Рима, и появлялись вот служители. Это не просто так автоматически произошло. 자기의 목숨보다도 교회와 하나님 나라를 염려했던 그 사람들을 통해서 그 일이 이루어진 것입니다. И это произошло благодаря именно тем людям, которые больше заботились именно о Царстве Божьем. 여러분, 지금 우리는 손해보지 않으려고 하는 그런 시대 속에서 살아가고 있습니다. И сейчас мы живем в эпоху, когда не хотим проигрывать в этом мире. 교회 안에서도 자기에게 조금만이라도 손해가 된다고 하면 그 일을 하지 않으려고 합니다. И вот в церкви то же самое, да, мы не хотим, чтобы что-то приносило нам вреда. Если какая-то есть, например, работа или дело, которое приносит вред, мы это не делаем. 자기 판단이 세워지고 나면 말씀에서든 그리고 목회자가 무엇이라고 말하든 자기 판단대로
행동을 합니다. И вот такие люди, да, если у них есть свое решение, да, или, например, свои суждения, и что бы ни говорила Библия, да, Слово Божье, что бы ни говорил пастор, они все равно будут опираться на свое решение. 그러니 자기 손해를 감내하면서도 어떤 경우에도 교회를 먼저 걱정하고 하나님 나라를 위해서 헌신하는 사람들을 찾아보기가 너무나도 어려운 그런 시대 속에서 우리가 살아가고 있는 И 것입니다. мы живем в мире, когда тяжело найти настоящего верующего, который готов в ущерб себе в любом быть случае предан именно церкви и служить ради Царствия Божия. 여러분, 많은 사람이 모이고 아름다운 음악이 건강한 교회를 만들거나 튼튼한 교회를 만드는 것은 아닙니다. И вот красивая музыка церкви, или когда собирается много верующих, это не создает церковь красивой, да, или не делает церковь прочной. 재정을 투입해서 보기에 좋은 그 많은 일들을 한다고 해서 그 교회가 여러분 위기를 이겨내거나 하나님 나라의 일이 아름답게 이루어지는 것이 아니라는 И 것입니다. даже, например, да, если вкладывать финансы, да, или строить красивую церковь, да, это не помогает церкви преодолеть эти кризисы и стараться служить ради Царствия Божьего. 이 세 사람들처럼 자기 일보다는 다른 사람들의 일, 자기의 생각과 자기 유익보다는 교회의 든든함을 염려하는 그런 사람들이 있으면 그 교회는 튼튼한 교회가 되는 것입니다. Именно церковь строится прочно, когда именно в церкви есть такие люди, как вот эти вот трое, да, которые заботятся не о себе, а больше заботятся о церкви и Царстве Божьем. 여러분, 교회는 두 종류의 교회가 있습니다. И существует два типа церквей. 하나는 모래 위에 세운 교회입니다. И первое – это церковь, которая построена на песке. 그리고 다른 하나는 반석 위에 세운 교회입니다. И вторая, да, церковь, которая вот именно стоит на камне. 오늘 말씀에 있는 세 사람과 같은 그런 성도들이 많이 모인 교회는 반석 위에 세운 교회입니다. И церковь, где есть такие вот верующие, да, о которых мы сегодня говорили, то именно такая церковь стоит и построена она на камне. 그런 교회는 위기 앞에서도 무너지지 않습니다. Именно такая церковь не разрушится даже во время кризиса. 오히려 위기가 오면 올수록 교회가 더욱더 하나가 되고 위기가 오면 올수록 교회는 더욱더 강해집니다. И даже наоборот, да, несмотря на все кризисы, или чем больше, да, вот этих вот трудностей, тем сильнее, тем крепче становится церковь. 그러나 위기 앞에서도 오로지 자기에게만 관심을 갖는 성도들, 마치 남의 일을 바라보는 것처럼 하는 그 성도들이 모인 교회는 여러분 모래 위에 세운 교회입니다. А церковь, где именно верующие заботятся только о себе, и они считают, что эти дела церковные, да, к ним не относятся, должны делать другие. Именно такая церковь, она построена на песке. 바람이 불고 물이 넘치는 듯한 그 위기 앞에서 그 교회는 쉽게 무너지게 되어 있습니다. И вот если придут такие кризисы, например, как или подует ветер, да, или пойдет дождь, то именно такая церковь разрушится. 여러분, 우리 유준호 사진 교회 속에서는 교회는 어떤 성도들이 모여 있을까요? И вот в нашей Южно-Сахалинской церкви какие верующие? 오늘 말씀에 나오는 이 세 사람과 같은 이 성도들이 우리 유준호 사진 교회 속에 얼마나 있을까요? И вот сегодня мы говорили о троих, да, именно в нашей церкви. Вот сколько таких именно верующих? 다른 사람을 바라보지 말고 여러분 자신은 어떤 성도입니까? И не смотрите на других, вы задумайтесь о себе, какой я верующий. 오로지 자기 유익과 또 자기에게만 관심 있는 성도입니까? 아니면 교회를 염려하고 하나님의 나라를 위해서 염려하는 그런 성도들입니까? И я, может быть, я наоборот думаю о себе, чтобы интересуюсь только собой. Или наоборот, да, я забочусь о церкви и о Царстве Божьем. 이 세 사람과 같은 성도들이 우리 유준호 사인교회 가운데 많이 있다면 우리 유준호 사인교회는 분명히 건강한 교회고 든든한 교회입니다. И если в нашей церкви будет много верующих, как вот именно эти трое, да, тогда наша церковь, она будет здоровой и будет крепко стоять. 그런 성도들이 많다고 한다면 코로나 바이러스로 인한 이런 위기는 여러분 우리 앞에 위기가 될 수가 없습니다. И если у нас в нашей церкви будет много таких верующих, тогда даже и коронавирус, да, не будет нам страшен, и никакие кризисы не будут нам страшны. 그래서 이런 세 사람과 같은 그런 성도들이 우리 유준호 사인교회 가운데 많이 있음으로 말미암아 이 코로나 바이러스가 오히려 우리를 더욱더
하나 되게 하고 오히려 우리 교회를 더욱더 든든하게 세우는 그런 촉매제가 될 수 있기를 주의 이름으로 축복합니다. И я именем Божьим благословляю, чтобы в нашей церкви было именно больше верующих, как эти трое, да, о которых мы сегодня говорили, да, и о которых говорила Библия. И тогда, наоборот, даже коронавирус помогал нам сплотиться, чтобы мы были все едиными, и чтобы наша церковь крепко стояла. 기도합시다. Давайте будем молиться. 하나님 아버지, 오늘 말씀에 나와 있는 세 사람의 모습을 보았습니다. Небесный Отец, через сегодняшнее описание мы рассмотрели образ троих. 이 사람들은 죽기에 이르러도 오히려 교회를 염려하는 사람들이었습니다. Небесный Отец, и вот именно эти трое, да, они больше переживали не о своей смерти, а больше переживали о церкви. 하나님, 우리 자신이 이런 이 세 사람과 같은 그런 모습이 되기를 원합니다. Господь, мы желаем, чтобы мы были похожи на них. 사람들은 코로나 바이러스가 위기다라고 말하지만 오히려 이것을 통해 우리 유준호 살림교회가 더욱 하나 되고 더욱더 든든한 교회가 되도록 도와주시옵소서. Господь, и многие говорят, что коронавирус – это как кризис, но помоги, чтобы наоборот, через именно эту ситуацию коронавирусную, мы крепче становились, мы наоборот становились едиными. 오늘 말씀에 나와 있는 이 세 사람과 같은 그런 성도들이 많아지는 유준호 살림교회가 되도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, благослови нашу Южно-Сахалинскую церковь, чтобы в нашей церкви было много таких верующих. 예수님 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘. Давайте споем 87-й. 하나님 아버지, 우리가 모든 상황 속에서도 오로지 하나님 나라를 위해서, 교회를 위해서 살아가도록 도와주시옵소서. Небесный Отец, мы просим Тебя, чтобы в любой ситуации мы жили ради Царствия Твоего и ради Церкви.
성령께서 우리를 도와 주시옵소서. Мы просим Тебя, Святой Дух, помоги нам. 하나님 이 시간 하나님 앞에 하나님을 사랑하는 마음으로 헌금을 드렸습니다. Господь, в этот час с любовью мы преподносим это пожертвование. 하나님 이 물질도 우리의 마음도 받아주시옵소서. Господь, это жертвование, и наше сердце прими. 하나님 그리고 이 물질이 하나님의 나라를 위해서 또 교회를 위해서 이웃을 위해서 사용되게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы Ты использовал это пожертвование ради Царствия Твоего, ради Церкви и ради ближних наших. 해야 될 일이 많이 있는데 물질이 부족하지 않도록 도와주시옵소서. Господь, и много дел запланировано. Помоги, чтобы именно не было никаких трудностей финансовых. 또 물질을 드리는 우리 모든 성도들에게도 함께해 주시옵소서. Господь, и Ты пребывай с нашими верующими, которые преподносят это пожертвование. 그래서 물질 때문에 고통스러워하거나 물질 때문에 해야 될 일 하지 못하는 일이 없도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы у нас не было верующих, которые бы страдали из-за финансов или из-за того, что нет финансов, а они запланировали что-то сделать. 또 특별히 몸이 좋지 않은 성도들 많이 있습니다. В особенности, Господь, у нас много верующих, которые болеют. 하나님 아버지 속히 나을 수 있도록 주님께서 도와주시옵소서. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты способствовал, Господь, и помог, чтобы поскорее они выздоровели. 특별히 지금의 모든 환경을 하나님 인도해 В 주시옵소서. особенности мы просим Тебя, чтобы Ты руководил, Господь, всем, что сейчас происходит, всей этой обстановкой и ситуацией. 어려운 상황이지만 기쁨을 잃지 않도록 도와주시옵소서. Сейчас очень тяжело, но мы просим Тебя, чтобы в это тяжелое время мы не теряли именно радость. 힘들면 힘들수록 더욱더 주님을 의지하는 우리 모든 성도들 되도록 도와주시옵소서. Господь, и если нам все и тяжелее становится, помоги, чтобы мы в этой ситуации держались только за Тебя и не теряли радость. 예수님 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 예, 교회 소식을 알려드리도록 하겠습니다. Новости, объявления. 예, 교회를 방문하신 분들, 또 새로 오신 분들, 비록 온라인이지만 주님의 이름으로 환영을 합니다. И несмотря на то, что наше богослужение онлайн, я все равно приветствую всех. 예, 또 이번 주 성경 읽기는 전도서 10장부터 이사야서 12장까지의 На 말씀입니다. этой неделе чтение Библии с 10 главы книги Экклесиаста по 12 главу книги Исаия. 예, 비록 이렇게 함께 모이지 못할 때에도 열심히 성경을 읽어주시길 바랍니다. Несмотря на то, что мы не можем все вместе собираться, да, я прошу, чтобы вы усердно читали Библию. 예, 다음 주 화요일 27일부터 아침 기도회가 다시 시작이 됩니다. И с 27 июля, со вторника, у нас заново, да, начинаются наши заутренние службы. 예, 여러분 상황이 어렵다만 말하는 것이 아니라 참여해서 나라를 위해서 교회를 위해서 기도하는 성도들이 되기를 부탁을 합니다. И я прошу, да, мы постоянно говорим, что сейчас такая ситуация тяжелая, да, всем трудно. Несмотря на это, я прошу, чтобы вы выходили на службы и молились за страну и за церковь. 예, 다음 주일에는 예배스크 새로운 사역자 알렉세이 취임식이 있습니다. И следующее воскресенье, да, будет у нас назначение нового руководителя Невельской церкви. 예, это Алексея. 예배스크 교회에서 나즈나체니아가 있고요. И назначение будет проходить в Невельской церкви. 예, 오후 3시 30분에 시작이 됩니다. И начало будет в Невельской церкви в 3 часа 30 минут, 15 часов 30 минут. 예, 그래서 저희들이 많이 가지는 않고 상황이 좋지 않기 때문에 그래도 우리가 이렇게 신청을 받아서 이렇게 가려고 합니다. И, конечно же, да, не всех мы можем взять из-за такой тяжелой ситуации, но будем принимать, да, заявки, кто хочет поехать, и потом уже вместе поедем. 예. 그리고 조금 전에 제가 말씀드린 것처럼 이제 새벽 기도와 주일 예배를 이제 정상적으로 이제 드리게 됩니다. И, как я уже до этого говорил, да, мы возвращаемся к нашим обычным, да, богослужениям в церкви, наше заутреннее богослужение и следующее воскресное богослужение. 예, 우리가 우가스가 내려오는 대로 그 우가스를 지키면서 예배를 드리고 있습니다. И вот как, да, выходят новые указания, да, и мы следуем всем этим указаниям. 예, 사실 예배가 한번 멈추는 것이 사실 굉장히 이게
힘든 결정입니다. И, конечно же, да, собраться вместе для единого богослужения, да, это очень тяжелое, это тяжелое решение, принять такое решение. 예배를 멈췄다가 다시 시작하는 것이 사실 굉장히 어려운 일이고 이럴 때마다 사실 성도들이 줄어들 수도 있습니다. И, конечно же, да, тяжелое решение принимать, чтобы, например, там не проводить богослужение, да, в церкви, а проводить онлайн, а потом опять, да, прийти к обычному. Это вот на самом деле тяжело им для верующих. 그렇지만 우리가 협력을 하는 ма음으로 이렇게 ук가스대로 우리가 이렇게 예배를 드리고 있습니다. Но в соответствии с указаниями, да, в соответствии с постановлениями, да, Сахалинской области, мы вот так вот действуем, да, и содействуем в этом. 예. 그럼에도 불구하고 우리 성도들은 이렇게 멈추고 다시 이렇게 시작하고 할 때에도 이렇게 변함없이 예배를 참여해 주셔야 저도 마음 편하게 ук가스대로 이렇게 예배를 이끌어 갈 수가 있습니다. И, конечно же, если наши верующие будут в этом содействовать, когда нам говорят приостановить богослужение, чтобы мы, да, не ходили в церковь, или когда заново мы можем приходить, да, ходить, я желаю, чтобы наши верующие вот тоже, да, в этом смогли участвовать, содействовать. 예. 그렇지 않으면 저 또한 사람이기 때문에 염려가 돼서 이 ук가스대로 해야 되나 말아야 되나 이렇게 걱정을 하게 되는 거예요. Я тоже человек, да, и когда выходят новые постановления, я переживаю, что мы должны в этой ситуации поступить, приходить или нет. 예, 그래서 다음 주 주일부터 예배를 시작하고 또 아침 기도회가 시작이 되니까 우리 성도들이 좀 적극적으로 참여해 주시기를 부탁을 드립니다. Но со следующего вторника, да, мы возвращаем наши заутренние богослужения в церкви, и следующее воскресное богослужение будет проходить в церкви, поэтому я желаю, чтобы все наши верующие активно участвовали и приходили в церковь. 예, 그래서 다음 주에 우리 모두 기쁜 마음으로 만나고 또 이 소식을 잘 모르는 사람들에게는 또 이렇게 서로 이렇게 알려주셔서 참석해 주시기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы в следующее воскресенье мы смогли вновь встретиться, да, с радостным сердцем. И, может быть, кто-то, если не знает, обязательно нашим друзьям, близким, да, обязательно передать. 네, 감사합니다. Спасибо большое. 예, 이번 한 주 동안도 주의 은혜 가운데 살아가기를 바랍니다. Я желаю, чтобы на следующей неделе мы могли прожить по благодати Божией. 예, 같이 기도하겠습니다. Давайте будем молиться. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 огромная любовь Бога Отца, 성령님의 인도 보호하심이 вождение и защита Святого Духа, 오늘 말씀에 나오는 세 사람처럼 하나님의 나라와 교회를 위해 살기를 원하는 모든 성도들 위해 И как сегодня говорилось в Библии о троих, мы желаем, Господь, чтобы и наши верующие смогли также жить ради и Царствия Божия, и ради Церкви. 또 우리 성도들의 가정과 직장과 사업 И 위에 над нашими святыми, над их семьями, над их работой, над их делами. 이 땅 사할린과 러시아 위에 И над Сахалином, над Россией и Сахалином. 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘.